Привет, друзья! Это первое видео на моем новом канале на YouTube, которое я записываю для эмигрантов. Потому что я эмигрантка вот уже 11 лет. Я прошла путь от человека, который приехал в новую страну, где не имел друзей, абсолютно без знания языка, без какой-либо такой очень серьезной комплексной помощи. Это было в 2014 году, когда я из Украины переехала в Польшу. И я уже начала вести один канал, который называется Live in Poland, но со временем он трансформировался в нечто иное. И я подумала, что я бы хотела продолжать разговоры о эмиграции, потому что это очень серьезное жизненное испытание. Поэтому я открываю канал, который будет называться «Эмигрант Кафе», где мы с вами будем просто разговаривать о нашем наболевшем эмигрантском, где мы сможем с вами обсуждать какие-то темы, которые волнуют нас, эмигрантов. Потому что мне кажется, что иммиграция — это наша большая боль, большое испытание, очень серьезный опыт, но и также это наша суперспособность. Короче, у меня есть миллион тем, которые я бы хотела с вами обсуждать. Единственное, что мне бы очень хотелось, чтобы мы с вами очень бережно друг к другу относились здесь, на этом канале. И у нас и так с вами очень много стресса в жизни, потому что за 11 лет эмиграции, несмотря на то, что мне удалось построить карьеру в Польше, в Украине я была учителем информатики, учителем истории, права, я жила в маленьком городке, где некому было работать в школе, никто не хотел быть учителем в школе, а я хотела. Кроме того, я была фотографом. И вот это к чему меня привело, собственно говоря, к своему YouTube-каналу не одному, и также к работе на телевидении. Это видео будет очень сумбурно, я вот вышла просто, мы сейчас работаем в Германии на съемках, и просто у меня было свободное время, я поставила камеру и просто вот записываю его, и большинство видео, да, так их и будет. Так вот, я проработала 8 лет на польском телевидении публичном. Теперь я в открытом поиске, этого тоже не скрываю. Я успела слегка повзрослеть. Я приехала, когда мне было 36 лет, сейчас мне 47 лет. Эмиграция меня порядочно потрепала. У меня вырос ребенок за это время, отсепарировался и живет отдельно. Я успела привезти родителей в Польшу, когда началось полномасштабное вторжение. И мне очень хочется вернуться к теме иммиграции, как я уже сказала. И мне бы хотелось, чтобы мы вместе создали что-то типа такого клуба по интересам нашего с вами пространства. Я не буду рассказывать, наверное, никогда, если только что, чтобы рассказать о своем опыте, что я подалась на карту резидента и что у меня не получилось или получилось, что-то такое. Но я не хочу рассказывать о формальностях. Это 100 тысяч людей вам, наверное, расскажет. Я не специалистка, я не юрист. Я также раз пользуюсь услугами других, раз нет. Здесь я хотела бы разговаривать, просто болтать. Вот знаете, просто болтать. Мне, правда, реально иногда не хватает просто разговоров с эмигрантом. Не поныть, нет. Я не люблю ныть, мне кажется, что в эмиграции другие качества ценные. Я буду разговаривать, я хотела бы рассказывать вам и делиться с вами тем, что я узнала, например, о том, как мы проходим эмиграцию, какие изменения у нас происходят, кому удается успешно эмигрировать, кому удается адаптироваться, кому не удается и почему мы меняемся. Мало того, что когда мы переезжаем, меняется наше имя, фамилия, вдруг начинает звучать совершенно по-другому. Например, понятно, в Украине я была, папа меня называл Лёшка вообще, мама Алена.
друзья Лена, по паспорту я Елена была, по украинскому паспорту я Олена. И в конце концов, в Польше, я когда приехала, мне надо было выбрать, как мне представляться, чтобы... Короче, это получается вообще какое-то еще другое имя. Кстати, если кто-то увлекается нумерологией, я нет, но мне было это очень интересно. Например, если кто-то увлекается нумерологией, то как считается тогда имя, если мы вдруг перешли с кириллицы на латиницу и... Ну, вообще, ну, вот так вот, короче, такой это будет канал о том, как поболтать. О нашем эмигрантском. О чем еще хочу говорить? О том, как мы меняемся, о том, что нас меняет, что нам болит. Я поделюсь своим опытом, конечно же. Я хочу делиться всем тем, всей той информацией, которую я нахожу. Я хочу делиться тем, как мне удалось, будучи учительницей в маленьком городе, стать вдруг продюсером на телеканале и режиссером. Я теперь снимаю фильмы и передачи, и разные вещи делаю, и мне это даже не снилось никогда. Но где я и где телевидение, никогда представить не могла, что я однажды буду стоять на итальянском телевидении «Рай», и в числе 3 финалистов в одном из самых престижных конкурсов среди государственного телевидения всей Европы. Это тоже было в моей жизни почти год назад в Турине. Короче, в общем, знаете, это просто я хочу, чтобы здесь было душевно, тепло, комфортно, не идеально. Я поняла, что стиль жизни в Аби-Саби и прекрасное старение... Мне надо выключить, машину едет, извините. Я вернулась, я даже отойду чуть дальше и буду чуть громче говорить. Короче говоря, этот канал, наверное, нужен в первую очередь мне самой. Я, наверное, снова соскучилась, потому что я меняю работу. Наверное, я снова как будто бы в ситуации, когда я снова начинаю с нуля, как будто я только что переехала. Кто-то идет, я отвлекаюсь. Я же тоже стесняюсь говорить на камеру. Тема эмиграции меня интересует давно, долго, и, наверное, не перестанет интересовать, потому что теперь вся моя семья эмигранты. Я эмигрантка, мой сын эмигрант. Даже моих родителей мы втянули в историю эмиграции, только они как военные беженцы у нас. Везде, где я бываю, я разговариваю с эмигрантами, мне интересен их опыт. Даже сейчас я нахожусь в Германии в детском лагере, мы снимаем для них репортаж о том, что здесь происходит. Мы находимся в лагере, который организован польскими эмигрантами в Германии, и они занимаются культурным обменом. Например, здесь у нас сейчас дети из Германии, из Польши и из Украины. Если, например, я еду куда-то путешествовать с мужем, мы едем во Францию, мы обязательно находим каких-нибудь поляков или украинцев, и обязательно записываем с ними видео, которые будем продолжать записывать на наш канал, который называется Live in Poland. И я думаю, что часть вас оттуда меня знает. Короче, а здесь я хочу просто создать вот такое болтологическое пространство для эмигрантов, где просто можно говорить себе, друг другу, как оно есть. Я не перестала быть эмигранткой в течение этих 11 лет. Я все равно эмигрантка, я все равно иногда, хотя мой дом уже здесь, в Польше, но я люблю Польшу, и я люблю Францию, но я чувствую все равно себя таким перекати-полем, потому что как будто корни одни вырвались, а другие еще как будто бы чуть-чуть принялись, а чуть-чуть нет. И это, наверное, будет просто исследовательский канал, на котором вот так вот в разговоре до чего-то и дойдем вместе, может быть. Конечно же, конечно же,
Я не знаю, к чему это приведет. Я просто чувствую, что я хочу это делать. Я сейчас уже сильно отличаюсь от того человека, который уехал 11 лет назад, и я понимаю, почему это происходит, потому что я очень много читаю о миграции. Это происходит потому, что создается у нас, у тех, вот кому удается, у нас наша как бы личность, идентификация наша, она становится такой гибридной, когда мы что-то оставили из своей культуры, но добавили чего-то нового из чужой культуры, и получается что-то третье. Это очень интересный процесс, и об этом я хочу здесь говорить. Короче, ребята, подписывайтесь, будет спокойно, комфортно и интересно. Пока!